Над землей полдневный жар, не дотрут вовеки наш коричневый загар, голубые реки. Везде день и даль полей, не окинешь взглядом, память публики твоей мы пройдем по радам. Наша молодость плыла сквозь моря и реки. Наши крепкие тела не согнуть вовеки. Над улыбками страна каждый день кричала, чтобы тело, как струна, песнями звучало. Мы несем над кровать зелену. Старт! Внимание! Как бежит! Какой темп! Как птица! Гришак! Хорошо! Молодец, Гришка. Как приехал, сразу все по-другому пошло. Ну да. А что? Ровнее дышите, милые. А не скажешь ли ты мне, Пятак, чего это он все больше с Ириной бегает? Почему, скажем, не с тобой? Ну что ж, всякому овощу свое время. Еще и со мной побегает. Милая, как хорошо мне с вами. Молчите. Вы мне мешаете ровно дышать. Ревность нехорошая штука, Петр Иванович. Брось ты. Не смотри ты на нее, не теряй авторитет. Давай, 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 милая, спи! 60! Еще полсекунды меньше. Там,